Продолжаем изучение робота-пылесоса ЗК-901 и рассмотрим, что такое уборка по зонам. Для этого нам нужно создать эти зоны. Выбираем ванную комнату, настраиваем все по размеру. Итак, ванная готова. Давайте сделаем коридор. Выбираем коридор, настраиваем. Все, коридор готов. Далее давайте поставим виртуальную стену. Одна уже стоит в ванной. Выбираем запрещенная уборка и ставим ее куда хотим. Все готово. И протестируем, как это работает. Выбираем уборка по зонам, направляем его в ванную комнату. Все, он уверенно пошел прямиком в ванну. Отлично. Убрался в ванну. Мы за тобой наблюдаем. И идет уверенно к себе на базу. Он знает, где она.